Добрий день! У нинішній час класиці доводиться виживати. Навіть розакадемічні театри насамперед прагнуть ставити французькі комедії. Грибоєдов Лермонтов, Островські майже забуті, і це не дивно, бо більша частина публіки вже не пам'ятає вислів, що душа повинна. Працювати публіка хоче розважатися, і це її право. І все ж таки, ні, ні, та й пощастить зустріти на театральних підмостках блискання класичної п'єси. Такий щасливий випадок нам надає сьогодні Запорізький академічний музично-драматичний театр імені Володимира Магара. Наші гості заслужений артист України Миколай Коновалов та артистка театру Галіна Капралова, кажуть, що гастролі, фестивалі, вони потрібні артисту театру як повітря. І не лише тому, що дуже корисно і себе показати, і людей подивитися. А ось на іншому майданчику і якісь проблеми, і якісь досягнення, вони краще видно. Вы знаете, кто его знает, лучше или нет, но, по крайней мере, ты ощущаешь опять новое волнение какое-то творческое. Особенно, например, я, когда я возвращаюсь в город, в у меня не было 12 лет, и я буду работать на этой сцене, которую я любил, любил театр, любил зрителя. И вот то творческое волнение, которое ты ощущаешь, ты ощущаешь его постоянно но тут оно какое-то другое. Встреча с новым, зри... со... новым старым зрителем mm -hmm. это что-то неповторимое. Это нужно через это пройти. Что еще надают гастроли? Ну естественно встреч... мы знакомимся не только с городом, мы знакомимся с репертуаром другого театра, мы знакомимся со зрителем и не везде, не каждый зритель на один и тот же спектакль реагирует. Одинаково. Парихари, это интересно. Вам доводилось уже где здесь на гастролях? Где? Да. естественно, уже приходилось. Мы были и в Бердянске, и в Киеве. Ну, где публика? Да. Киевская и запористская, например. Разумеется, да. В разных местах люди по-разному воспринимают, и это всегда очень волнительно, интересно. То есть ты приезжаешь, ты не знаешь, как люди отнесутся вот, к тому, что они сейчас увидят. И ну, это всегда новый опыт, новые впечатления, эмоции. Ну что ж, не будем марно интриговать наших э, глядачей, вы привезли у наше место пьесу Островского «Бешеные деньги». Да, пьеса Островского «Бешеные деньги», она у нас вышла буквально э, год, как она идет на нашей сцене. Режиссер-постановщик Евгений Иванович Головатюк, заслуженный деятель «Искусств Украины». Я хочу сказать, вообще-то я очень благодарен судьбе за то, что она свела меня с Евгением Ивановичем. Это изумительный человек, изумительный во всех своих качествах, и человеческих, и профессиональных. Сейчас таких людей очень мало на Украине, раз-два я обчелся, я имею в виду режиссуру. Пьеса «Бешеные деньги», она настолько актуальна, что я наверное, не буду ставить это вопрос, почему был сделан именно такой выбор. А вот скажите мне, будь ласка, какая линия, какой образ вам кажется наиболее интересным, наиболее объемным, может быть? Вы знаете, если говорить обо мне, то я вообще-то не хотел играть то, что я играю. Я играю Кучумова Григория, да. А, и когда а, мне режиссер спросил, нет. на что у меня лег глаз, я говорю, ну, конечно, Телятьев. он лучше выписал. Он говорит, нет, ты не понимаешь, в Кучумове гораздо все интереснее. Вот, и он мне помог его раскрыть. Я узнал, с... я сам себе узнал, в другую nee, ипостаси. Мне это будет очень интересно посмотреть, мне тоже кажется, что Толятов Он лучше ближче. выписан, да, он лучше выписан. Ближе до вас, мне ближе. ближе. Но он сказал, что убедил меня в том, что Кучумова должен сыграть только я. А это всегда убеждает, когда говорят, что только ты больше никто. Пани Галина, ну с вами взагали какая-то интрига. Вы играете... Лидию Чебоксарову эту отруйную вину. <реш> <реш> И э, я смотрю на вас, вы чудово, вы очень приваблива. Как вам удается втелить этот образ? Именно этот персонаж, ну, я конечно не могу сказать, что мне очень близка была эта героиня по духу, потому что это такая, действительно, как вы правильно сказали, такая язвительная девушка. Вот. Ну, работа была большая, проделана именно над этим характером. Я долго искала какие-то подходы, пути, как, как это понять. Вот мучилась, можно сказать. Но роль очень интересная. Искала Она... в себе то отвратительное, которое нужно вынести на зрение. Ну, мне кажется, что на отличие от других ролей Островского, от Лидия Чевоксарова, это, мабуть, даже гротескная роль да да вы знаете то -то, э... ну, ну я не знаю но ну, я бачу и другие ну, элементы градеска элементы градеска присутствуют в постановке есть конечно конечно без гротеска не обойтись здесь и она настолько это я бы сказала такая девушка фонтан эмоций то есть у нее тут слезы через пять секунд она уже смеется здесь она кокетничает, здесь На грає таку невинну дівчатку. Здесь вона играет іскусительницю. Тут вона тобто грати як артистці да. є що Очень даже, да. А От вам не здається, що оцей образ Лідії Чевоксарової сьогодні, у сьогоднішньому кінематографі, у серіалах, це мабуть, навіть позитивна героїня була. То есть это такая, как теперь модно сказать, самодостатня, такая трезво, человек, яка трезво дивиться на жизнь, цинично, Ні? Зрозуміє публика, а особенно молода публика, что это монстр. Вы знаете, Евгений Иванович из тех режиссеров, которые, у него основная творческая линия, это про любовь. Вот, и естественно, мы здесь говорим о любви, но и о меркантильности. любовь до чего? До грошей? Ну, любовь можно понимать и так, и так, а до грошей – это уже меркантильность. Вот, и здесь, ну, что поделаешь, если героиня вот такая… Ну, вот. Дело в том, что... А где вообще а там любовь? Ну, возможно, вашего человека провинциала до вас, ну, и, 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 и тоже так. И то ну, да, он сборно. любит, но с намеком на то, что ты мне будешь нужна, чтобы показаться mm -hmm. в свете. Mm -hmm. Понимаете? Так что не очень понятно, mm -hmm. но все любят деньги, Це так. К чему он ее любят? <но> по <сум> ну, по-своему. Ну, тоже так... Ну, там така своєобразна любов, да, так. да, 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 да. Ну, Тим ну, більше цікавіше буде подивитися цю виставу, якщо так неоднозначний такий да. підхід да, до да, да, да. якихось питань. Так, а який жанр буде у цієї історії? Как и хотел автор... Комедия. Комедия. Не, ну вы знаете, сегодня можно, автор пишет комедия, а режиссер... Это будет комедия, это будет комедия. Весело будет. Весело. Дело в том, что я не помню, чтобы зритель после этого спектакля выходил равнодушным. Он выходит, он говорит в фойе, он говорит на улице. Я с этим сталкивался. Последние бешеные деньги, которые мы показывали, я вышел из театра, быстро, наверное, оделся, и я застал еще уходящих зрителей. Они подошли ко мне: "Ой, вы только что играли", я говорю: "Да". А еще вы играете там, вот там. Они хотя знают, они знают театр, знают наш репертуар, и они мне провожали домой. Это было так трогательно, молодые люди, да. вообще такое бывает. Да, да, да. Тут у меня не так давно была Шпаковская. От, е, вона розповідала, що раніше е, у театрах Дніпропетровська десь так і було. Виходить прем'єр після вистави, і я, якийсь колектив його супроводжує аж додому. І не, неодноразово там на місяць це відбувається. Було таке. Тобто, у Запоріжжі таке буває. Ну, так. таке. режиссер Московского театра имени Пушкина Роман Козак. Дуже цікаве зауваження колись робив до текстів Островського. Я всегда побаивался Островского, не понимал, как произносить со сцены этот текст, чтобы сохранить заложенную в нем музыку, но чтобы речь оставалась живой, естественной. А год назад вдруг понял, Островский – это русская комедия дель арте. Человеческие типы, запечатленные в его пьесах, наши русские тарталии, панталоны и бригелы. А какое решение вашего спектакля? Ви знаєте, складний вопрос, но ми пытались следовать Островскому, мы Тобто ви пішли Есть... традиційним шляхом. Да, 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 да. Художник Игорь Попов, знаменитий співавтор постановок Анатолія Васильєва, е на сцені класицизм і скітч. А как выглядит ваш Островский? Вот э, сама картинка, декорации, как? Вы знаете, у нас очень, как бы, скупые декорации, и ага. если говорить, то это что-то традиционное, но с элементами гротеска. В чем, в чем это А это не можно открывать вам. Ага, то есть нужно... и не пойдет больше. Они уже все слышали. Дивіться, таке питання. Островський товаришував з багатьма акторами, сам ставив спектаклі. П'єси були написані дуже часто на певних акторів. Ну, наприклад, роль Незнамова була написана спеціально для дуже модного на той час актора Рибакова, а роль Коринкіної для актриси Надії Нікуліної, яким, на ваш погляд, повинен бути актор для п'єс Островського. Ну, я думаю, что он должен в принципе быть универсальным, потому что Островский, он в наше время очень современен. Вот эти проблемы, которые поднимаются в его пьесах, это все сейчас очень знакомо нам, даже в нашей повседневной жизни. И я думаю, что обязательно, ну, естественно, должно присутствовать чувство юмора. Ирония обязательно, вот какая-то ироничность должна быть, острота, э, ну вот э, колкость, может быть даже какая-то, ну вот я думаю, как-то... Панна Кулай. И в, в добавлении к этому еще хорошая русская школа. Ироничность, ироничность... Вы а же и браты, но у вас вона е. Це... А, еще, а еще должен быть режиссер, который знает, как это сделать. Да, Без это хорошего правда. режиссера эта пьеса не пойдет, вот не она будет есть. скучна и неинтересна. Вот не есть. И она навряд ли вытянет на вот это э, на название комедии. Э, комедии. Здесь должен режиссер почувствовать атмосферу, почувствовать материал. И, во-первых, должно быть очень точное назначение. Буквально не в бровь, а в глаз. когда приходило до малого театра, это на 5-6. Они запасались едой. Так, они едят, там, выпивают и дивляться, дивляться, дивляться. А о... сколько идет выставка? Мы скорректировали. Он у нас идет 2 часа 40 минут. Ну вот сегодня цевыка выстало, да. це, це час. Днепропетровск для вас не зовсім э, чужое место, так? Вы знаете, я нисколько не совру, если я скажу, что я волнуюсь. Мы, наверное, все помним нашу первую любовь в юности или в молодости. Она к каждому приходит. Ко мне эта любовь пришла в Днепропетровске. Я полюбил Днепропетровский театр. Я сейчас собираюсь на это свидание с ним 15 апреля, которое состоится, для меня это как свидание с женщиной, с которой мы расстались не по, не по, не от нас, не по, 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 по обстоятельствам, которые mm -hmm. от нас не зависели. Я очень волнуюсь. А какие особенности своего театра, театра Магара, вы могли бы отзначить? Чем его святогляд, репертуар, внутреннее життя отличается, ну, скажем, от театра Горького? Вы можете поревнять? Вы знаете, у нас недавно, не так давно, был вечер памяти Магара, ага. и вечер назывался «Великий романтик» театральный романтик. Ага. Он всегда был романтиком. Так вот это романтическое направление, да, оно продолжает витать в нашем театре, и мы его поддерживаем, поддерживаем его стремление к романтике. А как складываются отношения с Островским у э, современных режиссеров, других? За классику тяжело берутся и сложно, и не хотят браться, может быть, еще потому, что... Много дилетантизма сейчас. Для того, чтобы прочитать Островского, нужно быть не только получить образование, но и быть образованным и суметь прочитать автора. Не показать себя с режиссерской, режиссерской точки зрения, вот, мол, какой я, как я владею техникой, технологией спектакля, а прочитать Островского, прочитать его глубину, прочитать то, о чем он говорит поднять те болевые точки, которые есть в любом его произведении. И чем больше этих болевых точек режиссер сумеет открыть, тем больше часть публики будет заинтересована. Они будут узнавать себя в одном, в другом, в третьем. И значит, таким образом мы сможем разбудить, для чего служит театр? Для того, чтобы не воспитывать, а будить чувства. Тем больше чувств мы разбудим, тем, тем больше подтверждение, что мы На правильному поті сьогодні театр шукає і мені здається марно е, таку п'єсу, яка б могла сподобатися і тінейджерам, і домогосподаркам, і тим, хто заробляє дуже великі гроші, і навіть високочолій інтелігенції. На кого орієнтован е, ваш спектакль? самый широкий спектр, спектр зрительский. Вам за это такое может быть? Я уверен, что это может быть, если это, если это, это может быть интересно, если это интересно сделано. Угу. А сделано это интересно. Вот такая тавтология, но тем не менее это подтверждает. И к тому же, вы знаете, э, меня несколько, несколько, возмущает, когда я слышу, например, европейский театр, там, современный театр и так далее. Театр всегда современен, потому что мы сейчас работаем. Даже классику мы э, делаем... Какие планы у театра? Э, можливо, вы собираетесь наиближчим часом снова завитать до Днепропетровской или как? Галочка. Ну, я, я думаю, что обязательно, э, обязательно, когда пригласите, то мы посетим. Я запрошу хоть каждого дня. Виталий, я его упоминал или нет, но мы хотели показать, начать здесь наши э, встречи, театральные встречи, будем так говорить, со спектакля Анна Каренина. Но там что-то не срослось, то ли по расходам, то ли еще э, угу. по каким-то вариантам. Ну, например, паровоз не может встать на сцене, вас, так как сцена я, коротковата. паровозы Да. Его решили отрезать, для того, чтобы он поместился это это на Голливудский сцене. масштаб. Взорвали. на сцене Горького. Привозьте, вот. И, я думаю, что наша встреча после бешеных денег я, я думаю, что она продолжится. Э, потому что у нас э, стояли такие названия, которые мы хотели привести. Это э, Анна Каренина названная, Леди Гамильтон. Но это не та Леди Гамильтон, которая шла как-то в театре Горького э, 10-15 лет назад. Тогда Илона Соляник и Людочка Шкуркина играли э, Леди Гамильтон, я играл тогда Нельсона. В этом спектакле я играю э, Лорда Гамильтона. Это написал Рогожин есть такой театральный критик и драматург. Вот, он писал специально для нашего театра. Потом мы хотим привести театр Сомерса Моема. Да, да, это интереснейшая работа. Вот. Опять-таки инсценировка Евгения Ивановича. Он молодец, он умеет, умеет, э, умеет э, взять из произведения необходимую ему тему и развить ее. Вот. Потом у нас э, в репертуаре есть такой спектакль, как Шалена Нич. Э, Люкс на рус... Люкс номер 13. Да, да, люкс номер 13. Безумная ночь. Люкс вот эти пять названий, которые в первую очередь фигурируют. Ну в... і у нас вже не залишилося часу в ефірі, лише декілька слів, декілька хвилин. Ваші побажання телеглядачам і потенціально театральним глядачам, які прийдуть на вашу виставу. Ну, Мы желаем, естественно, им всего самого наилучшего, прихода весны, хорошего настроения замечательного. Приходите обязательно к нам э, посмотреть э, наши гастроли. Мы будем мы очень волнуемся, переживаем <свы> и надеемся, что это понравится, запомнится и подарит новые эмоции, впечатления. Вы знаете, я уверен, что вы не пожалеете о том, что вы придете к нам. Э, э, приходите приходите. Лучше один раз увидеть, чем много-много раз вам рассказать о том, насколько этот спектакль может быть интересным. Угу. Важко не погодитися з думкою Григорія Заславського, що театр дає більше эмоций, ніж будь-яке інше проведення часу. У тих, хто розуміється в театрі, є можливість 15 квітня Переконатися у цьому. Приходьте в театр російської драми. Один день, один день в ньому грає Запорізький академічний музично-драматичний театр імені Володимира Магара. Приємних вам театральних вражень!